На сегодняшний день по-прежнему у нас возникают большие сложности по прохождению платежей. И здесь есть две причины. Первая причина ⁇ у нас не выполняется бюджет загальный фонд. И в соответствии с этим мы не можем профинансировать те капитальные работы, которые были заложены в бюджет. С источниками финансирования загального общего фонда. То есть по плану работ мы должны были выполнить, например, в дорожном хозяйстве уже капитальные ремонты улицы Линейной, капитальный ремонт улицы Баумана, капитальный ремонт оставшейся части Первомайской. И уже с 1 августа должны сегодняшнего дня уплотную подходить к капитальному ремонту улицы Римского Корсакова от Сырпневой до станции КАМАЗ. Это нужно и для людей того микрорайона. Кто там был, тот понимает, о чем я говорю. Это нужно нам и для главной дороги к новому кладбищу на сырковой подстанции. Но бюджет не выполняется, соответственно, финансирования под эти работы нет. Сезон для дорожников пропал полностью. Вторая часть ⁇ это проблемы. Это то, что... Даже те платежи, которые мы будем говорить, оформляем в Державном казначействе, они проходят очень и очень с большим трудом и с запозданием.